Ясно, ясный вице-генерал Азарова. Угадайте. Азартный 2, 1, 4, 1, принято. Сейчас это следующее. Это же не просто дома. Там будут торговые центры, офисные помещения. Это все будет сдаваться. Действительно, там есть проблема с корпорацией. Если сейчас выехать, мы это сами убедимся, там все стоит в это время. Там будут предусмотрены там, торговые центры, бизнес центры где они эти машины будут ставить? А я вам скажу, где они будут их ставить. Они будут ставить их на территории муске. Я не против их поддержать, но есть пару вопросов. Если мы будем собираться на следующую сессию, на следующую комиссию перед Советским советом, я в принципе готов его изучить и поддержать, если нужно, на следующем заседании. Сейчас я воздержусь, я просто воздержусь. Есть у нас, там есть другая. Александр Иванович, ваша я сказал свое мнение, что я не, не буду поддерживать данный проект в том виде, в котором он существует. Я против. Александр. Я а даже Александр. не воздержусь от этого. Если инвестора приглашают, не приходится. он приходится. Я не, не могу. А, Дайте да. нам же информацию о телефоне. Да, мы да, можем дать. Да, подождите,

У меня не было оснований по формальным признакам отказать заказчикам и проектировщикам по этому проекту, отказать в разработке ДПТ. Почему? Потому что в принципе все нормы, которые прописаны в градостроительном законе, они соблюдены. Единственным исключением послужило согласование, с, которое отсутствовало на вчерашний день, согласование с областной администрацией, с управлением охраны культурного наследия. Но, насколько нам правильно вчера пояснил заместитель мэра Жанрик, да, Владислав Иванович сказал о том, что есть документ, который предусматривает размещение данных это да, Министерство культуры, и мне сегодня его предоставили. В 9.30 я ознакомился, у меня копии есть, и я проголосовал и поддержал проект. У меня вопрос. Вы просто на предыдущем заседании комиссии, которое в пятницу было, да. да, вы говорили, что вы не будете голосовать именно потому, что был очень широкий общественный резонанс, конкретно по этой стройке. Да. То есть я же подходила, я ну, как-то да, спрашивала, да. и ну, то есть, а в понедельник, во вторник вы уже проголосовали. Я ознакомился с проектом, видел, что там есть на так называемая каскадность. Я увидел, что дома, которые будут возводить, я так понимаю, заказчиком является СБУ, они не превышают уровень высотности, ту, которая сегодня есть в реале французского бульвара так называемая театра Ко мне обратились люди. Единственная их возможность получить жилье сегодня это действительно семья погибшего избушника, человека, который служил в, в, в разведке или, или где. Э, в общем, в АТО погиб парень. Это молодая семья, у которых двое детей на руках, женщина. У нее действительно есть такая проблема. Единственная надежда, чтобы получить это жилье, она мне сказала И этот вопрос поддержал. Мы, мы сократили этажность. Ну, ко мне реально сегодня обратилась семья. Реально. Это правда. Я на первом заседании категорично вы, высказался по этому поводу, если вы помните. Категорически был против. То есть, фактически, Все. вы приняли такое решение из-за того, что одна семья получит квартиру, правильно? Нет, не одна семья. Там 18% получает доля спецслужбы Украины решаем застройку в буферной зоне, ставя жирный крест на все этой э, затеи с э, Одессы ЮНЕСКО. Там будут жить люди, и жители этих районов должны, конечно, иметь элементарную инфраструктуру. Более того, это ложится на те дороги, которые и так сегодня у нас перегружены. То есть вопрос дорог не решается. Вот мы решаем в рамках какого-то узкого квартала и абсолютно не решаем инфраструктурные вопросы. Я думаю, что люди, которые там будут жить, а им будет очень некомфортно. Должна сохраняться пропорция, должны сохраняться, в общем-то, историческое лицо, так сказать, города. То есть это достаточно должен быть такой, ну, скальпельный, я говорю, подход к этим вещам. А на сегодняшний день мы видим вот наш горсовет, вот в который раз голосует